Ежегодный зрительский смотр лучших российских короткометражек проводится на улицах, стадионах и центральных площадях страны. В Ингушетии это амфитеатр под открытым небом. Никаких билетов и жюри, а победителя определяют сами зрители с помощью светофонариков в своих мобильных телефонов. Конкурсную программу фестиваля открывают артисты Госфилармонии имени Ахмеда Хамхоева, которые радуют зрителей своими вокальными навыками. Из-за ограничений, связанных с распространением коронавируса, организаторы следят за соблюдением предписанных мер. И как раз те киноманы, кто по этой причине не смог посетить фестиваль лично, смогут посмотреть киноленты в онлайн-кинотеатре в приложении от компании МТС, которая выступает генеральным партнером фестиваля уличного кино. Подобное сотрудничество дает возможность всем желающим прикоснуться к миру отечественного кинематографа. Благодаря онлайн-кинотеатру МТС ТВ его могут посмотреть зрители без всякого ограничения, как в любое время, так и на территории всего мира. Из фестивальных фильмов доступны кинофильмы, которые были показаны из прошлых показов. По окончании текущего фестиваля будут доступны все фильмы, киноработы, которые текущего года, текущего показа. Если брать в общем, то в интернет-кинотеатре МТС ТВ доступны любые качественные фильмы, более десятки тысяч, как отечественного, так и зарубежного кинематографа. Скачать и пользоваться приложением сможет любой желающий. Мобильный оператор предоставляет высокую скорость и неограниченный объем интернета. Выбирает доступные им приложения на свой вкус, на свое усмотрение, на свои финансовые возможности и нажимает кнопку «Установить» и выбирает. После выбора происходит процесс выбора непосредственно того жанра или того набора, который может каждому нравиться. 10 фильмов, представленные на этом фестивале, это результат творческого труда молодых российских режиссеров. Работы 2019 года участвуют в уникальном конкурсе, а картина победителя определяется зрителями путем голосования. После просмотра всех фильмов на экране появляется кадр одной из показанных кинолент, и каждый зритель в течение 5 секунд включает фонарик мобильного телефона или, например, зажигалку. Организаторы замеряют уровень света и выявляют победителя. В этом году в списке участников нет ингушских фильмов, но организаторы уверены, что в последующих фестивалях работы наших режиссеров также примут участие. Показ он проходит в 500 городах Российской Федерации. Видимо, есть такая некая определенная программа, сезонная программа, где есть конкретная тематика. И мне сказали, что в дальнейшем позиционируется вести наши фильмы. Главная особенность подобных фестивалей уличного кино, что фильмы оценивают не профессиональные кинокритики, а простые зрители. И самые преданные поклонники этого искусства заполняют ряды амфитеатра, среди которых не только киноманы, но и артисты, работники культуры. Любовь Барахоева с неподдельным интересом следит за развитием сюжета каждого фильма. Ингушская оперная дива отмечает, что почувствовала свою причастность к отечественной киноиндустрии. В этих фильмах бывают разные мнения, мне хочется поспорить иногда. Как по-настоящему играют или не по-настоящему играют, вот это тоже. Но сюжет это главное, конечно, фильма. Я собираюсь оставаться до конца, сегодня до конца фестиваля и проголосовать. Фестиваль уличного кино собрал в стенах амфитеатра самую разную публику, от взрослых до детей. Фильмы рассчитаны на широкую аудиторию. Многие пришли с семьями, и каждый из зрителей смог выбрать кинокартину по вкусу и проголосовать за понравившуюся. Как признался нам представитель генерального партнера кинофестиваля Хаматхан Албаков, он поклонник фильмов эпохи Советского Союза. Люблю часто смотреть «Кавказскую пленницу» Леонида Гайдая. Если брать более серьезные фильмы, то приходится иногда настраиваться на серьезный лад, решать серьезные вопросы, прорабатывать какие-то коммерческие вопросы, готовиться к серьезным вещам. Тогда уже я смотрю, есть у меня такой любимый фильм, и всем известный, это телесериал «17 мгновений весны». В силу своей занятости не всегда удается посмотреть интересные фильмы, но благодаря онлайн-кинотеатру МТС ТВ всегда стараюсь его смотреть в режиме онлайн. По окончанию всех кинопоказов этого года организаторы назовут имя молодого режиссера, чья работа собрала больше всего голосов, суммировав результат по всей стране. Харун Аздоев, Асхаб Белакиев, Новости 24.